Я что вам сказал? И лозу поцелую, и спелый ворот я сорву. И друзей созову на любовь мое сердце на вторую. А иначе зачем на земле этой вечной живу? Собирайтесь, как гости мои, на мое угощение. Говорите мне прямо в лицо, кем пред вами слыву. Пошлет мне прощение за прегрешение, а иначе зачем на земле этой вечной живу? Всем на красном споем будет петь для меня моя дали, всем на белом своем преклоню перед нею главу. Заглушусь я и умру от любви и печали, а иначе зачем на земле этой вечной живу? И когда заклубился закат кругом заметая, пусть опять и опять предо мной проплывут на него. И синяю, и форель золотая, а иначе зачем на земле этой вечной живу? И синяю форель золотая, а иначе зачем на земле этой вечной живу? Вечное лето земля. Если в этом сомнении... Слава знает. Посмотри, ведь это не дело. Но знаешь, хоть Бога к себе призови, разве можно понять? И поздний дождь в окно стучал, и она молчала его. И он повернулся, чтобы уйти, и она не припала к его груди. Но я клянусь, что это любовь и была. Посмотри, ведь это ее дела. Но знаешь, хоть Бога к себе призови, разве можно понять что-нибудь? Классная песня. Памятник хранит ночных огней, свое жилье и целого космоса. Я не взял с собой запаса. Стал питье, у перекрестка встретит он товарища. У остановки подождет ее. Она пройдет и взглянет мимоходом, где был, что ел, но, а чтобы ночи ровно трын трава. Привет, привет, хорошая погода. Вам на метро, а мне на трамвай. И продают у перекрестка сливы, и обтекает постовых народ. Шагает граф, он хочет быть счастливым, и он не хочет, чтоб наоборот. Я, может, ее неправильно сплите себе радость, и все вернется вновь. Все должно в природе повториться. И слова, и пули, и любовь, и кровь. Касается нашего кота, пришло. Там дальше идет Люба, потом идет товарищ Линчер, который просто безобразный, но он очень хороший человек в общении просто.
убита, пулью пробита на нищеха. Так, дальше идет. Маленькая уехала уже. Идет Ира, такая хорошенькая, хорошая. Есть у нас Оксана маленькая, Ира хорошенькая. Ну, это Федя, конечно, Федя большой. Еще у нас есть Федя большой. Вот Федя играет. А вот здесь наши красавицы, женщины. Вот он. Спиштую, как слон. Вот Катя. Вот Чебурашка. Вот. Ира, ты делал большую ошибку, что ты приехал. Было на самой приехать, а мужа оставить. Все разливал кофе за стойкой бара. Чебурашка меня просто возненавидела. Потому что он мне сделал комплимент. Когда что очень хорошо выглядит, загорело, что каждая складочка на лице загорела. Какая это складочка? Отлива Зарецкая. Нет, Чебурашка этого никогда не просит. Никогда, никогда. Мы здесь вот 10 лет, у нее будет еще... Ты бормочешь, она что-то бормочет. У нее будет еще больше сказок. Пиво пьет, да, пиво пьет утром, поэтому 70. Все проблемы. Не пошли, чем сегодня раздельно произнес. Да, вот я поэтому, видимо, и сказал эти складки. Я с ним другие имел в виду. Что такое? Что за другие? Ну, у женщин там много всяких складок. Не знаю, ничего не знаю. Там всякие складки. Ну, как вы женатыми, это мы на микробиологии, там ничего не изучаем. Мне просто своим умом доходить. А мы на своей клеточной биологии изучаем клеточку. Вот, и мне пришлось своим умом доходить до всех складок, там, промер, ну, Жан, опять я попал просто. Это здесь я буду сегодня.